Илюша. Илюша, сыночек Дымки. Леди, доча Янки. Могу настроить это, что такое. Так. Нурик, тебе скучно? Десять собак сейчас в питомнике Тимиртаж. Боня, Хазарчик у нас уехали в новые семьи. Так что немного убавилось собак. Че, Нурик, скучно тебе? Хазара нету, да? Кого бить? Илюша маленький еще, чтобы с ним драться. Это Илюша. Зато тишина, спокойствие стало для Илюши. Дрался с Хазаром бесконечно. Мишка, Мишка, куда идешь? Амирка и Леди. Она тебя все поцеловать хочет. Амирка у нас строгий хозяин. Он не разрешает прыгать и целоваться. Иди, Леди. Леди, конь. Теперь уже с ней сложнее. Она уже почти тебе в лицо дышит. Лидия! Уйди! Да, теперь ты ее не столкнешь. Теперь ты уж точно не столкнешь. Махина, ух ты, надо же, столкнул. Леди, сейчас получишь от Амирки. Хохотунчик ты мой, хохотунчик. Ой, хохотунчик. Нурик тоже хочет порцию ласки. Амирка хозяин. Это его собаки. Леди тебя обхитрила, она тебе на перерез. Хохотунчик ты, горло заболит, так смеешься. Леди. Все.
там? Ногу больно? Ну она-то тут при чем? Любишь ему ребрышки почесать, да? Да, груша? Довольный такой. Он с собой позаигрывает. Леди. Ой, довольный Даггер, довольный. Хозяин наконец-то пришел на питомник. Давно Амирки не было. Учебой занимался. Теперь все, учеба закончилась, каникулы. Сейчас леди прибежит. Вот всегда советую в семью, где есть дети, брать суку. Только потому, что они больше как няньки. С детьми нянькаются. А кобели не сами по себе. Не такие они. С детишками. Он вон. Ему лишь бы сукой поиграть, а не с ребенком. Разыгрался. Догнать, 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 Даггер. Эту лошадь не догнать. Ух, давай, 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 Даггер, догоняй лошадку. Ох, мои красавцы! Даггер, Шахназа, вышли гулять. Шахназе в январе будет 6 лет и Даггеру. Даггеру будет 6 лет в феврале. Это самые первые мои собаки. Даггер. Идешь ко мне, сына? Идешь ко мне, мой колесик. Я тебе, мой хороший мальчик. Хороший мальчик. Иди. Иди гуляй. Иди. Иди гуляй. Гуляй. Ты тоже к маме пришла? Ты тоже к маме пришла? Доча. Доча моя. Доча моя. Сладкая морда моя. Сладкая. Все, иди гуляй. Иди гуляй. Ой, скоростная жаська. Ой, вообще. Ой, какая. Ой, смешная. Вот она всегда такая. Вот всегда. Как она любит это все. А как она это любит. Заводила наша, заводила.
Ее потом ловят, как зайчика, поймают и держат. Так, не ругаться. Нури. Оп, поиграй, поиграй, Нурик, поиграй, Нурик, поиграй. Нурик, ну-ка, не трогай Илюшу. Косится. Сама по себе, скоростная. Жася! Молодец. Айда, говорит, поиграем. Уморила ты пацанов уже махом. Красотун мой. Поиграй, Вася, поиграй. Опаська. Для тех, кто постоянно меня спрашивает и не понимает, что это одето, для чего, объясняю. Если у суки висят титечки, неважно, но они висят после помета или вообще висят, и вы собираетесь ее в дальнейшем вязать и получать от нее щеночков, зимой нужно титьки беречь, неважно, будете вы потом, через 2, через 3 года вязать эту суку и... Для того, чтобы ее сохранить титечки, а они отмерзают моментально, нужно их беречь. Поэтому одеваю специальный бандажик, который сама сшила, для того, чтобы сука берегла свои титечки. Они махом отмерзают, махом. Где-то села, последние 4 титьки вечно на земле, быстренько сразу отмораживаются и все. Если отморозить титьки, кормить вы больше никогда не сможете. Она не сможет кормить щенков больше. Протоки запаиваются навсегда. Поэтому даже если вы хоть раз свою девочку повязали и планируете когда-то еще получить от нее щеночков, берегите тити на протяжении всей ее жизни. Всю зиму. Это наша Вивочка. Тоже после щеночков мама помета М
восстанавливается, вся полиняла. Сейчас в течке. Течку тоже пропускаем. Будет отдыхать до лета. Пошла завлекать мальчиков. Вива, не издевайся над Нуриком. Она в течке. Обязательно надо ее завлекать. Кого ты там с Яной хочешь помериться? У кого течка лучше? Так, девки, давайте не начинайте мне тут исполнять. Вива, ну-ка иди ко мне. Вива, Вива, иди ко мне. Ко мне. Иди сюда, дочь. Иди ко мне. Молодец. Хорошая девочка. Ты умница моя. Умница, доча моя. Умница моя, доча. Доча. Иди гуляй. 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 Что там унюхала? Да? К Нурику сейчас невеста со стороны приезжала, вязался. Учухала? Ай, Вивуша, красота. Вива — это дочка Дымки. Наша Вива. Ну, это тоже любит полоскаться. Гладь, говорит, меня гладь. А вот и мама, леди, это Яна, отдыхает после щеночков. Яна, Яна, куда пошла? Янусенька, доча моя, доча моя, доча Яна моя, любимая девочка моя, любимая девочка моя, Яна, у нее морда такая широкая, мощная, она своим детям ее очень хорошо передает, молодец, Яна. Янка сейчас в течке, пропускаем, будет сидеть отдыхать до лета. На следующую вязку планирую съездить с ней куда-нибудь на сторону повязаться. Не знаю, что получится, посмотрим. Сейчас пока отдыхает. Вся разделась после щеночков. Яна? Януся? Не больше не нужно. Да, с собой невозможно, леди и то понимают. Ну, потому что Яна на тебе просто любит и хочет от ласки от тебя. Она не такая уже игривая, она же уже взрослая девочка. А леди-то она еще девчушка, поэтому скачет с тобой. Это мама пометов ДЖК, наша Яночка. Вот, она очень ласку любит. Она хорошая девчушка. Ой, на охране она просто зверь. А в дома, в домашних условиях, это самая нежная собака.
Да, Янусенька, Януська. Еще гладь, говорит, гладь меня еще. Прибалдела. Давай, говорит, еще гладь. Убегай. Януся, какая ты смешная. Яночка. Дочь леди чуть ли не в два раза выше уже тебя, Януся. Ой, ну все. Все прямо. Да. Гладь и гладь, гладь и гладь. Убегай. Люблю девок. Они больше как няньки. С детьми всегда себя так ведут. Яна? Да ты доча моя, доча. Еще моя доча одна. Это Дыма. Мама Илюшина. Мама Вивы, мама Васи. Мама Пометов Б, В, Е и Помета И. Наша любимая Дымочка. Нури, Нури, сыночек. Летимуш Лёшке мальчишку. Летимуш Лёше мальчишка. Лёше мальчишка. Ну, морда, ну, морда, дай лапу, дай, дай лапу, ты же любишь мне давать лапу, да, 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 давай лапу, давай, давай, давай лапу, давай, давай, дай лапу, давай, давай, ой, ой, молодец, Нурик, хороший мальчик, ты же у меня ласковый мальчишка, ласковый. Он говорит, гладь меня, гладь. Гладь меня, гладь, говорит. Илюша. Илюша. Сзади, сзади. Илюша. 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 8 месяцев, Илюша. Сыночек Дымки.